Когда ты начинаешь двигаться в сторону большой цели, ресурсы появляются. Вот ты пошел в гору, взял самую большую вершину и идешь, смотришь ягоды, поел ягоды, а ты еду с собой не взял. Дальше идешь, раз грибы появились, идешь, еще что-то. То есть ресурсы-то появляются по ходу. Дорожка сама начинает перед тобой стелиться. А это возможно, если ты веришь. Если ты не веришь, ты никогда не пойдешь против логики, потому что вера и логика, они противоречат. Логика говорит, куда ты прешь, у нас ресурсов не хватит, не надо, остановись. А вера говорит, будет день, будет хлеб, иди вперед.